Добрый день, с вами Обзоровед, и сегодня я хотел бы поговорить с вами о таком сервисе Яндекса, как Яндекс Погода. Сейчас вы можете перед собой видеть, что я зашел в погоду. Это можно сделать стандартно из браузера, нажав а, чуть ниже на вкладку Яндекс Погода. Что мы перед собой видим? Мы можем посмотреть сразу же прогноз на 10 дней вперед. Можно посмотреть прогноз на месяц. Насколько он точный будет, уже отслеживайте непосредственно по своему региону и по тому, как он сходится с реальностью. Что нас еще здесь может интересовать? Если мы опустимся чуть ниже, здесь есть карта осадков. Нажимаем «Посмотреть». Итак, открывается карта осадков. Чем она интересна для нас? То есть в реальном времени, по сути, мы можем спрогнозировать с помощью этой карты, как будет двигаться, значит, облачность, меняться температура и выпадать осадки. То есть вот сейчас, допустим, мы видим, что через 10 минут, 20 минут, здесь не совсем видно, вот посмотрим на грозовой фронт, который двигается. Видите, мы сдвигаем время снизу, и заметно, как он сдвигается. При этом те места, которые в грозовом фронте выделены синим цветом, там будет наиболее сильный дождь. Также мы можем снизу в левом нижнем углу нажать на вкладку молнии. И тогда у нас должны показываться здесь на карте молнии. Да, вот, собственно, они и показываются, где сейчас гремит гром на просторах нашей страны. Итак, вернемся обратно, чтобы посмотреть, что еще для нас интересного есть в этом сервисе. Помимо этого, помимо карты осадков, с помощью которой мы можем спрогнозировать, конечно, не совсем может быть точно, но все-таки спрогнозировать, куда будет двигаться ливень, мы можем посмотреть именно с точки зрения отметок цветовым фоном, где наиболее высокая температура, где наиболее низкая. То есть снизу, вот здесь вот на этой шкале заметно, что чем более высокая температура, тем она отмечена сильнее красным цветом. То есть вот посмотрим южные страны, и здесь наиболее явно видна разница по сравнению с нашей страной. То есть вот, значит, наша страна более зеленым таким цветом отмечена. Не знаю, в принципе, для чего это может быть полезно и применимо, но, возможно, вы мне подскажете, для чего это может быть применимо для метеорологов, синоптиков, возможно, те, кто обучается в этой профессии и хочет как-то синтегрировать свое обучение или что-то в этом роде, унести это, допустим, в какой-то доклад, рассказать о таком сервисе на какой-то студенческой конференции, возможно. Так, вот здесь же, чтобы не переходить обратно, можно нажать на следующую интересующую нас, значит, подсистему в Яндекс.Погоде. Это ветер. Можно нажать на анимацию ветра, и тогда как бы видно потоки ветра, как они движутся на карте и на просторах нашей, не только нашей Родины. Значит, можно заметить, здесь также есть шкала, которая указывает, где, так сказать, выше ветер, где слабее ветер. Все, в принципе, понятно, наглядно. Идем дальше. Давление. Давление. Отключаем анимацию ветра, чтобы было лучше видно. Ну, видимо, давление наиболее актуально для гипертоников, для тех, кто следит за своим давлением. Ведь, насколько я знаю, давление
атмосферная влияет также на метеозависимых людей. Возможно, еще где-то есть применение отслеживанию давления в определенных местах, регионах. Если такое вы знаете, то есть какое-то применение данному инструменту, напишите, пожалуйста, в комментариях. Было бы интересно. Так, следующий подраздел пыльца. То есть с чем он связан? Здесь есть возможность отследить, как распространяются аллергены. То есть данный подраздел интересен для тех, кто страдает от аллергии различной. К сожалению, зависло, но сейчас, я надеюсь, заработает. Заработает, и мы сможем с вами посмотреть, как это все действует. Да, я переключился на другую вкладку. Так, пыльца. Вот открывается, собственно, карта. Смотрите, здесь в левом нижнем углу можно посмотреть, какие аллергены основные представлены, и их концентрация на карте также отображается. Собственно, здесь есть низкая, средняя и высокая концентрация. Вот. И уже расшифровка именно нахождения этой концентрации в цифровых значениях. Вот, можем сейчас увидеть, насколько сильна эта концентрация в разных районах нашей, и не только нашей страны. Спасибо вам за внимание. Надеюсь, обстоятельно рассказал про данный сервис. Пока.